Всем привет, ребят! С вами как всегда я, Тернер Окей. Сегодня мы с вами, я вас научу чуть-чуть свистеть. Ну, то есть не чуть-чуть, а вот свистеть как бы, более-менее как. Если вы вообще не умеете свистеть, то я вас научу. И, возможно, научу, если вы, конечно, будете всем соблюдать меркам. Итак, ребята, приступаем. Итак, ребята, научу я вас свистеть губы в трубочку. То есть не так, потому что я так плохо умею. Сейчас. Ну, ведь чуть-чуть там, чуть-чуть вот есть какой-то свисток, но вообще я в основном случае у него так свистеть. Ну, конечно, если вы не умеете. Этим можно и музыки всякие составлять, да, то есть, например, блин, ну, короче, как-то так вы научитесь свистеть. Ребята, для этого нам не понадобятся пальцы, не руки, а просто вот нам понадобится просто рот. Рот наш, да, обычный. Итак, ребята, сначала вы делаете трубочку. Чтобы сделать трубочку, попробуй сказать «у» и оставить губы в таком же положении. То есть «у». И оставляйте губы в таком же положении. То есть, если вы не знаете, как трубочку сделать, то вот просто «у» в таком же оставляете. Дальше, ребята, чтобы сделать это, вы должны кончик языка как бы притарать, положить, не положить, а прислонить к нижней челюсти, вот сюда. Вот сюда вот. Вы понимаете, то есть к зубам внутренней части то есть как бы к зубам, то есть туда, внутрь. Когда то есть вы должны как бы вот это вот такая нижняя часть зубов, то есть вот верхняя, вот здесь нижняя. Вот я просто говорю, вы должны язык в нижнюю часть вот так вот укрутить. Я думаю, вы уже поняли. И у вас должно чуть-чуть получиться это. То есть, когда вы уже обучитесь, вы уже как-то полегче. То есть не с воздухом, вот так вот, а сразу просто свистеть. Без воздуха. И можете всякие музыки составать. Ну, как-то так, ребята. То есть, ребята, я не могу какой-то техники вот такой, например. Я не умею вот это все, вот это. Я просто умею по-обычному. Ну, как я думаю, вы понимаете, как это делается. Что ж, ребята, я думаю, вам это видео понравилось. Или ко мне, ну, если вы, конечно, научились делать свист. Надеюсь, видео для вас было познавательным. Ну, всем пока. Там подписывайтесь. Ну да, пока.